Всем здравствуйте! Меня зовут Ирина. И сегодня это 6 января. Ролик, конечно, будет чуть попозже, поэтому я поздравляю всех верующих с прошедшим Рождеством. И вообще я думала, что я сегодня выпущу ролик нормальный, как положено, 6 на канал. Я так предполагала, что это уже будет 4-е видео, но оказалось, что мой компьютер не готов к таким нагрузкам, поэтому сейчас я решаю вопрос, как бы мне ускорить это действие в виде монтажа. Так что я надеюсь, к этому моменту, как я выпущу этот ролик, 2 других, которые я уже сняла и частично отмонтировала, я все-таки как-то их выпущу на канале. Это были итоги, и это был мои книжные привычки. Странное, конечно, видео там получилось, я так его посмотрела краем глаза, но еще не монтировала, но сам факт. Вот, пожаловалась немножко, имею право. Столько мучилась, у меня компьютер вообще решил, что нафиг надо, не хочу я с тобой ничего делать. Я вот тут решила немножко выкроить время, сейчас я ухожу, даже не уезжаю, ухожу к родителям, мы будем готовить праздничный стол, к нам приезжают гости. Вот, и если вы там на дальнем плане видите булку хлеба, это не булка хлеба, это игрушка моего кота. Он тут игрался недавно, я забыла убрать. И в этом видео я бы хотела поговорить по поводу своего прочитанного, уже в январского. И одну книгу я зацеплю с января прошлого года. Как я говорила в итоговом видео 2019 года, я хочу поговорить этот момент, некоторые книги отметить и о них рассказать. Поэтому я так подумала, что будет хорошо. И мне будет удобно говорить про 3 книги, 2 из которых новые и 1 из которых старая. Ну, либо как-то по-другому их компоновать в видео. И первая книга этого года, что самое удивительное, это была очень такая... Мне как-то везет на слезные книги в году, в начале года, но сам факт. В общем, первая книга года. Я попытаюсь, конечно, сейчас выговорить фамилию, имя, отчество автора. У меня проблема с этим, поэтому я уже об этом говорила как-то в видео о моих книжных привычках. Но я все-таки решила, что я попробую говорить фамилии, имена на камеру. Я, конечно, сильно стесняюсь. Ладно, поехали. Значит, Ян Филипп Зендер, я надеюсь, правильно, и искусство слышать стук сердца. Вообще, я зашла на LifeLib, мне так хотелось что-нибудь почитать. Я обычно делаю так, я захожу в какой-нибудь рейтинг и смотрю, что я еще не читала. И вот мне в рейтинге, там, где новинки, попалась книга. Но обложка, конечно, там «Арабская ночь», «Дикий Восток». Нет, что-то другое там было. Ну, в общем, она мне почему-то навеяла вот именно это. Я что-то почему-то так ассоциировала эту книгу. Это, конечно, не про Ближний Восток, это не про эти страны, это про азиатские страны, но почему-то меня эта обложка как-то вот так. Сама я читала книгу в другой обложке, в синенькой такой, с бабочками. Вот она мне больше понравилась, она идет как-то по атмосфере к этой книге. О чем книга? Мальчик. О чем книга? Как мне говорит LifeLib, сама я, конечно, не проверяла, это дебютный роман автора, и она рассказывает нам про Джулию, у которой в какой-то момент просто исчез отец. Уехал на какое-то совещание в другой город и пропал. И 4 года о нем не было ни одной весточки. Его искали, естественно, потеряли след, и, в общем, он как бы без вести пропавший, и все так предполагают, что его уже нет в живых, либо он так скрывается, непонятно от кого, что его не могут найти. И в какой-то момент к этой Джулии попадает коробка, в которой лежат блокноты с деловыми поездками, с отметками и некое письмо, которое отец написал некой Мими. И
С этого момента начинаются приключения этой Джулии. Даже не приключения. Она бросает все и резко решает, что ей надо съездить по адресу, который указан на конверте, и узнать, кто такая Мими и что ее связывает с отцом, и, возможно, найти отца. И с этого момента начинаются ее такие интересные приключения, когда она встречает некого мужчину, который ей рассказывает историю ее отца, этой Мими, и всех остальных интересных персонажей. И, в общем, эта книга вызвала меня на слезы. При этом я сразу оговорюсь о том, что сама Джулия выбешивала меня на каждой страничке, как она появлялась. Это было нечто... В общем, я не знаю, как это еще сказать, но, в общем, она меня бесила по-тихому. Но сама история была просто потрясающая. История ее отца, история вот этой Мими и всех остальных героев, это было просто потрясающе. И под конец книги я ревела белугой, благо дома никого не было, и я со спокойной душой отдавалась этому потрясающему процессу рева и чтения книги. Очень приятное впечатление она оставила о себе, которое я немного подпортила отзывами на эту книгу. Я вообще стараюсь не читать отзывы, но тут что-то я же такая прямо одухотворенная, мне прям так захотелось узнать, что люди думают о книге, которая пробила меня на слезы, мне так это все нравится. И вообще история такая пронзительная, такая... Одна только сказка о принцессе, о принце и о крокодиле чего стоит. Я ее чуть ли не вызубрила, так сказать, наизусть. Люблю сказки. Они такие метафоричные, что, люблю я сказки. Я вообще хотела сначала начать со сказки. Ее прям рассказать, у меня прям вот потребность. Но я поняла, что, немножко это будет неправильно с моей стороны. Портить вам, если вы захотите прочитать эту книгу, впечатление от самой сказки, от истории и о том конце, и как это все красиво вписалось и в сказку, и в историю, и да, я ревела белугой, конечно. Приятное впечатление. Вообще, я знаю, что многие не любят плакать, или вообще не плачут. Я плачу над книгами периодически. Я считаю это правильно, значит, это хорошая книга. Вот. Что еще хотела сказать? Что-то еще хотела брякнуть про эту книгу. Точно. Я залезла в отзывы. Надо сказать, отметку такую сделать, что в этой книге есть вплетение магического реализма. При этом такое тонкое, вот как ты в блюдо добавляешь тонкого помола перец, так, чуть-чуть, чтобы вот украсить, сказать, блюдо, и чтобы на вкус было еще ярче. Вот тут то же самое, чуть-чуть. Не переборщено, честно говорю. При этом там очень много именно особенностей восприятия мира той страны, в которую уезжает Джулия. Да, это вера в астрологию, в астрономию, так скажем, в суеверие. А теперь ткните у меня те, кто хоть в что-то не верят. Обязательно найдется тот, кто будет сидеть на дорожку, не будет идти с пустыми ведрами. В общем, это я уже так утрирую. Но сам факт, да, вот эти предрассудки, вот эти суеверия, они здесь тоже очень ярко выделены, отдельно такой вот прям сочной составляющей этой книги. И, естественно, показано в какой-то мере бедность с этой стороны. Это нормально. Если бы нам показали красивую картинку, то, что там все шикарно, никто бы не поверил. Все понимают, что страна бедная, что страна находится на грани кризиса, но при этом я не увидела там ни одного несчастного человека. Это вообще потрясающе. Я не увидела выдавления вот этой жалости, типа, вот, они такие несчастные, вот у них проржавели крыши, и вообще у них нет автомобилей, и вот они не могут уехать в центр, это надо целый день потратить. Вот примерно из этой категории, то есть есть это.
Но это не давит. Это просто окрашивает всю историю еще более яркими красками, колоритом. И ты понимаешь, в какой ты стране, ты понимаешь какие-то реалии этой жизни, но ты не, не видишь там несчастных людей, которые с ума сходят от того, что не могут выбраться. Они на месте, они на своем месте, и они понимают ту жизнь, в которой они живут. Да, она не самая лучшая. Да, на контрасте с Америкой, из которой приехала Джулия, из которой она сравнивает эту жизнь, это как попасть в абсолютно разные полюсы. И почему-то мне показалось, опять же показалось, мое личное восприятие комментариев, которые я прочитала, при этом я удивилась, что были хорошие оценки, но комментарии именно были такие, что, ну, вроде как выдавливание жалости, чтобы мы пожалели их. Я не увидела этого в книге, и я рада, что я этого не увидела, иначе бы я не поставила, а я еще не поставила оценку, кстати. Ну ладно, я обычно так потом, после передумываю, потому что это у меня практически на свежих дрожжах все идет, и я еще такая на эмоциях, я тут же полночи ревела, вся пухшая с утра, персик. Вот. Советую. Книга интересная, она читается легко, язык прекрасный, переводчики постарались, то есть ты не... сюжет не провисает. Есть некоторые моменты, которые мне показалось немного чуть-чуть затянуты, но они тоже как небольшой изюм в этом блюде, ну, честное слово. Я не почувствовала никакой натяжки, мне не было скучно, я с удовольствием читала. У меня были периоды, которые я читала прям вслух, я наслаждалась. То есть это редко бывает, когда я прям читаю вслух книгу, просто потому что я хочу почувствовать на языке вот эти слова, вот эти предложения. То есть это уже говорит о каком-то качестве. Мне понравилось. Я с удовольствием ее прочитала, и я читала в электронном виде, и я, возможно, буду приобретать ее в бумажном. Единственное, меня смущает эта арабская ночь. Дивный Восток, вспомнила дивный. Ну, как-то мне не вдохновляет вот это переиздание, которое сейчас новенькое. И я, конечно, понимаю, что это в серии. Я, конечно, хорошо понимаю, что это в серии, вот это, которая вот Шантарам, вот это вот там вроде похоже. Вот. Я, конечно, сейчас не вспомню точно, но похоже. Ну, а вот эта вот синенькая, если она, конечно, еще есть в продаже, я бы взяла, потому что она вот прям подходит к этой книге, она такая вся нежная, и сама история очень нежная. Так, у меня там шпильки не вылезли. Вторая книга, которую я хотела бы рассказать, я боюсь вообще выговаривать эту фамилию, но я попробую. Альбертина Васкес Фигерао. Я справилась. Туарек. Ой, как мне понравился, я вчера ночью читала. Я ночью в последнее время что-то читаю, но у меня, походу, сбился график немножко, ну ладно. В общем, мне очень понравилось. Значит, о чем история? История о туареге. Его зовут Гасаль Саях. Туарег – это, я так понимаю, малая народность в пустыне Сахара. Такая специфическая народность, очень воинственные люди, и они очень приспособлены к жизни в Сахаре. Даже в аннотации это сказано. Я даже так. Но нам действительно показывают, как может человек выжить в пустыне в этой книге. И я была просто потрясена. Я была просто в восторге от таких интересных деталей. При этом сам автор, он испанец, что ли? Да, он испаноязычный писатель, и он с такой душой, с такой аккуратностью подошел к людям, которые совсем на него не похожи, которые очень такие другого менталитета, очень аккуратно, очень нежно обошелся с какими-то понятиями этих людей. То есть он вообще ничего, чтобы было осуждающего, либо что-то.
показана история человека, и автора там не чувствуется, там очень потрясающе, потому что обычно, когда какой-то иностранец пишет про какую-то другую страну, всегда чувствуется какое-то его отношение к тому, что происходит. Тут очень интересные колоритные герои, но опять же Восток дело тонкое, и они очень колоритные, они непредсказуемые, они со своими понятиями о долге и чести. О чем история? О туареге. Вот у этом мужчине, который живет по понятиям своей народности. Так я, наверное, скажу это. Нет, наверное, неправильно скажу. У мужчины, который живет теми традициями, правильное слово, теми традициями, которые у него заложены и которыми живет его народ. Он живет как бы отшельником. У него есть жена, у него есть дети, у него есть слуги, но он живет возле единственного колодца, так сказать, и держит, так сказать, местность. По-другому это не назову, опять так сказать, и это слово у меня скоро паразит. Так же, как у меня слово паразит в видео об итогах было это дебильное слово образчик. Откуда оно у меня вообще взялось, я не поняла, но, судя по всему, каким-то образом влезло в мою голову. Я уже его вырезала там несколько раз, но он все равно вылазит. И я, конечно, понимаю, что такое образчик, но это не то слово, которое я бы хотела применять к книге. Ну, вернемся к нашему туарегу. В общем, этот мужчина живет по традициям своего племени, скажем так. И он одиночка в том понятии, которым понимает он сам. Он живет в отрыве от цивилизации, и, в принципе, ему пофиг, что происходит в стране. В прямом смысле слова. Он живет по своим традициям. В какой-то момент к нему попадают, скажем так, в гости на ночлег молодой парень и старик. И вслед за ними приходят солдаты, которые убивают молодого парня и увозят старика. А по традиции этой народности туарег должен отомстить за убитого гостя. Это нарушение очень серьезной традиции, то есть когда к нему приходят гости, он берет заботу об этих гостях по полной программе. То есть он несет за них ответственность, и он обязан за них отомстить, если что-то случилось у него в гостях с этим человеком. Так как было убийство, а также так как забрали старика, он решает, что он обязан сделать все, чтобы, даже сказать, отомстить за человека и вернуть старика куда надо. И на этом заворачивается вся история. И она приводит к такому концу, который ты стоишь и думаешь, офигеть просто, офигеть. При этом там приключения на приключения, там колоритнейшие герои. Они, даже с учетом того, что они показаны эпизодами, чуть-чуть, ты их запоминаешь, ты их понимаешь, кто это. И автор как-то умудряется еще показать их внутренние сомнения, потому что в стране только что прошла практически гражданская война, и у них там борьба за власть, и это все показано даже внутри какого-то отдельного персонажа, как он относится к тому, что сейчас происходит, как он относится к этому туарегу. Там говорится о том, что вот эти традиции, они жили из себя. Потом, когда ты понимаешь, что делает туарег, и люди меняют свое мнение, они уважают этого человека, они когда видят, они понимают, что это вот такая мощь. И если бы действительно там что-то произошло здесь такое серьезное, и эти племена все-таки собрались вместе и вспомнили свой кочевой разбойничий, так сказать, арсенал, они бы просто взяли власть в этой стране, скажем так. И что некоторые моменты требуют уважения. Пока ты страну не поставил на ноги, ты не имеешь права влезть в традиции. И мне там так понравилось один диалог, когда капитан вроде или лейтенант разговаривает с этим туарегом, и тот говорит, лейтенант, что типа ваши традиции, они жили себя,
страна давно уже живет по другим законам, вы должны и обязаны им подчиняться. А Туарек им говорит, что эта страна сделала мне. Она пришла ко мне и говорит, на тебе еды, на тебе воды, на тебе землю, и ты не будешь нуждаться. Нет, она не пришла, не сказала так. Она не поменяла мои условия. Я как жил, так и живу на колодце, в пустыне. И у меня всегда стоит вопрос о еде, всегда стоит вопрос о воде. И страна мне ничего не принесла, но она почему-то требует, чтобы я отказался от традиций, которые помогают мне выжить возле этого колодца и и в этой пустыне. Я такая сидела, думаю, а действительно, до какой степени мы имеем право вторгаться в эти традиции, устоявшиеся веками, не просто там какие-то, а веками, помогающие выживать в очень сложных, в очень тяжелых условиях каким-то меньшинствам, чтобы они умерли, потому что мы, как маленькая непонятная страна, еще только что вот трясущаяся в агонии гражданской войны, еще даже не понявшая, что хочет от этой жизни, требовать от них, чтобы они отказались от жизни в прямом смысле. Ну, это уже философские вещи, да, возможно, да, или момент для обсуждения. Но по итогу мне понравилось, как закончилась книга. Я, конечно, хотела бы там немножко другого конца, но это мои девичьи розовые мечтания, да, сказать. Но я хорошо понимаю, что в такой ситуации, в такой момент и с такими условиями, которые были созданы, другого конца не могло быть. Но при этом я знаю, что это было шикарно, это было непередаваемо. Ну, в общем, книга мне понравилась. Там показаны очень интересный момент именно выживания в пустыне. Да, они омерзительные, и ты смотришь, думаешь, да я в жизни такого бы не сделала. А потом подумал, вот если бы я оказалась в этой ситуации, вот реально, вот в этой ситуации, что бы ты сделал? А ты бы не такое сделал. Вот ты бы просто не такое сделал. Чтобы выжить, если ты бы знал, что вот это точно поможет тебе. Я ревела над этим верблюдом, потому что, но при этом с какой холодной головой этот туарек подходит к неким вопросам. С холодной абсолютно. Он знает, что он должен это сделать. Других вариантов нет. Просто потрясающе. А это Солончак, это просто момент, ты такой думаешь, боже мой. Очень аккуратная, очень интересная. И я могу сказать, что это очень динамичная книга. Я просто в восторге. Я надеюсь, я что-нибудь еще прочитаю этого автора и порадуюсь немножко хорошему рассказу, потому что я просто в восторге. Это если про сердце, так сказать, я читала 2 дня назад, у меня до сих пор бурлит, то это я вообще, считайте, ночью читала. Прям вообще. В общем, мне очень понравилось. Я советую книгу, кто хотел бы что-нибудь почитать про пустыню Сахару, про выживание в этой местности. И вполне, может быть, про не очень стабильную обстановку, политическую, военную, экономическую в этой стране. Да, это хорошая книжка. Очень хороший рассказ, очень интересная история. И я, наверное, все-таки через какое-то время, я подумаю еще, возможно, я захочу приобрести ее в бумаге. Я тоже читала ее в электронном виде. И я посмотрю, есть ли она в продаже. Если нет, я, конечно, расстроюсь немножко, но переживу как-нибудь. Но сам факт. Книга хорошая, и это та история, которой стоит ознакомиться и погрузиться, и получить удовольствие от приключений героя, его семьи. Семья у него вообще, жена у него это вообще нечто. Короче, я могу сейчас распинаться еще полчаса. Честное слово. Следующая книга. Ну, давайте январь. Январь 2019 года.
И в январе 2019 года я уже говорила об этом, я читала Бакмана «Вторая жизнь Уве». С чего бы начать-то? Ну, я, наверное, не буду говорить, о чем эта книга, да, это о старике, хотя сейчас скажу, да, как всегда. В общем, это книга о старике, который проживает уже последние, так сказать, годы своей жизни, будем говорить так. Он очень вредный, у него свои какие-то тараканы в голове, и он очень необщительный и неуживчивый с людьми. При этом он очень сильно блюдет за порядком, который он считает правильным. Такой вредненький мужичок. Я уже говорила в прошлом видео, наверное, повторюсь, потому что это будет правильно, что я над этой книгой ревела с первой практически страницы до последней, потому что... Почему с первой? Почему вот этот старичок такой вредный, противный, который ходит на стоянку и записывает все номера и сличает, сколько человек пробыл в гостях, и что он должен уже убрать свою машину, и вообще нехрен здесь ездить, и он присматривает буквально за всем, включая мусорки, и проверяет, правильно ли человек выкинул мусор. Потому что я очень долго работаю с пожилыми людьми. И вот такие вредненькие старички с очень тяжелой судьбой. И я уже представляю, я не знала, о чем книга. Я слышала отзывы, все, конечно, очень сильно хвалили туда-сюда, но сама суть, сама история вот этого Увы. Я не смотрела фильмы, я даже не знала, что он есть, потому что я не очень смотрю фильмы. Вот, и я когда увидела вот этого старичка, у меня полились слезы. Почему увидела? Потому что я вообще, когда читаю, визуализирую очень сильно, поэтому я увидела этого старичка, и все, у меня полились слезы, я уже представляла, что вот его характер — это не просто какая-то случайность, это очень интересный процесс формирования такого характера. И не просто интересный, он очень трагичный. И поэтому, естественно, все время я лила слезы, и когда появилась семья в соседнем доме, там, конечно, это было море умиления от этих детишек и от этой, и от взрослых тоже там, конечно, балбесы те еще. И сама история Увы — это очень такая сложная и пронзительная история очень сильного человека. Я вот сейчас говорю, вспоминаю, и у меня накатывают просто слезы. Я что-то какая-то эмоциональная в последнее время, ну ладно. Я поставила хорошую оценку этой книги. Я много не буду говорить, потому что очень многие говорили про эту книгу, очень многие ее читали. Она очень душевная, она очень хорошая книга. У меня есть к ней претензии, особенно в конце, некоторые моменты, которые, я скажу так, они были чужды этой книге. Они, конечно, хорошо вписались, но они были, такое ощущение, немножко добавлены просто потому, что требуют, не знаю, какая-то цензура, что ли, чтобы это было там добавлено. Я не почувствовала в тех героях, которые в конце как-то сходятся, скажем так. Возможно, просто потому... Я вот не почувствовала в некоторых героях вот той глубины, я не почувствовала характера их, и так и не поняла, почему получилось так. Просто потому, что автор так захотел. Вот он захотел вот этого свести с вот этим. Ну, объяснения этого не требовалось. И книга бы ничего не потеряла, если бы этой линии не было. Опять же, я не придерживаюсь никаких предрассудков, но была лишковата она. Либо надо было, если бы он все-таки хотел эту линию ввести как-то в повествование, ее надо было немножко развить, дать ей глубины, чтобы мы поняли, почему так получилось. И вот этого
инородного чувства того, что это просто сделано для того, чтобы, ну, как бы надо для галочки, ага, я это сделал, галочку поставил, все, моя работа сделана, не было. И вот этой глубины вот у тех персонажей я не увидела. При этом у той семьи, которая была поблизости к Уве, и у той семьи, которой они давно были соседями, они были прописаны хорошо. При этом я не могу понять, по какой причине решили, что вот некоторых героев не стоит прописывать, но о них стоит упомянуть в таком странном ключе. Мне кажется, тут небольшое, конечно, упущение. Надо было более глубже прописать некоторые моменты, и тогда книга бы заиграла более яркими красками уже и для второстепенных героев, которые хоть и присутствуют в жизни Уве, но не в таком большом объеме, как, допустим, соседи, которыми он контактирует больше. Вот. Ну, примерно такие мысли были у меня, когда я читала Уве, и я думаю, все-таки я продолжу знакомство с Бакманом, но так как это все о пожилых людях и о их сложных судьбах, а это действительно так, даже с учетом того, что две другие книжки о бабушках, я думаю, что я там тоже буду реветь «Три ручья», белугой выть. И я, наверное, такие книги ставлю, когда мне вот прям хочется немножко поплакать. А такое бывает иногда. И вот для, так сказать, включения фонтанчика и пускания слез я, наверное, это буду читать, потому что книги, наверное, это предполагаю, очень хорошего качества, и истории у них очень пронзительные. Потому что описать жизнь старика, пожилого человека, такого сложно характерного, такого сложно сочиненного, не просто какого-то клишированного, а именно вот такого глубокого, серьезного характера у пожилого человека, это многое стоит. Мы всегда можем прописать какого-то 17-летнего персонажа, там, просто у него нет такого большого багажа за спиной, и он не такой сложный на самом деле, пусть он там хоть 353 раза таинственный, там, не знаю, что прилично-то сказать, ну, в общем, вот такой сложный персонаж, как пожилой человек у Бакмана, это дорого стоит описать. И я считаю, что это очень достойная литература, которая стоит того, чтобы с ней ознакомливаться. Ну, на этом все. Поздравляю вас с прошедшим Рождеством. Я надеюсь, все-таки где-то часа 10 или 11 я осилю монтаж, потому что я работаю над этим сейчас. И выпущу где-то на следующей неделе это видео. Вот. Да. Если вам понравилось, вы можете подписаться на канал. И до свидания. До скорой встречи. Пока!